Приветствую вас, дорогие зрители! Сегодня мы поговорим о захватывающей теме секретах израильского флирта. Как проявлять интерес без слов. В этом видео вы узнаете о некоторых уникальных способах, которые помогут вам разгадать тайны израильского флирта. Уверяю вас, эта информация будет полезной для всех, кто хочет улучшить свои навыки общения и понимания других людей. Готовы раскрыть секреты? Тогда не пропустите ни одной секунды этого видео. А еще я прошу вас подписаться на наш канал, поставить лайк под этим видео и оставить комментарии с вашими впечатлениями. Давайте начнем наше погружение в мир израильского флирта. Вам интересно узнать о секретах израильского флирта? Ну, сегодня я позволю вам заглянуть за кулисы уникальной и соблазнительной израильской культуры, где проявление интереса без слов – настоящее искусство. Когда речь заходит о флирте, Израиль может похвастаться своим собственным, уникальным стилем. Здесь люди не стесняются показывать свое внимание и привлечь внимание других без использования слов. Это эффективный и захватывающий способ общения, который привлекает даже самых застенчивых и сдержанных людей. Итак, давайте рассмотрим несколько секретов израильского флирта, которые помогут вам стать настоящим магнитом для противоположного пола. Первый секрет – это острота внимания. Израильтяне весьма наблюдательны и умеют замечать даже самые незначительные детали. Они активно интересуются жизнью другого человека, его увлечениями, мечтами. Вопросы о личных предпочтениях и интересных фактах оставляют приятное впечатление и позволяют установить глубокую эмоциональную связь. Второй секрет – это использование телесного языка. Израильтяне в совершенстве владеют этим искусством. Они используют жесты, мимику и интонацию, чтобы выразить свои эмоции и намекнуть на свой интерес. Взгляды, улыбки, легкие касания – все это позволяет им поддерживать непринужденную и игривую атмосферу. Третий секрет – это способность создавать эмоциональное напряжение. Израильтяне знают, что поддержание легкого загадочного настроения может быть очень привлекательным. Они не торопятся раскрывать все карты сразу и предпочитают держать вас в напряжении. Это создает дополнительную интригу и интерес. Четвертый секрет – это юмор и игры слов. Израильтяне отличаются острым умом и хорошим чувством юмора. Они легко шутят и играют со словами, что добавляет легкости и развлечения в общение. Будьте готовы к неожиданным шуткам и непредсказуемым реакциям. Это одно из самых интересных и веселых аспектов израильского флирта. Ну что ж, вы узнали несколько секретов израильского флирта. Теперь у вас есть небольшой взгляд на эту удивительную и неповторимую культуру. Надеюсь, что эти секреты помогут вам стать более уверенными и успешными в соблазнении и завоевании сердец. Не забывайте, флирт – это прежде всего игра и возможность насладиться общением с противоположным полом. Будьте вы сами, наслаждайтесь моментом и помните, что самая привлекательная черта – это уверенность в себе и способность быть открытыми для новых знакомств. Израильский флирт – это настоящее искусство, которое заслуживает вашего внимания. Откройте для себя уникальные способы проявления интереса без слов и позвольте себе наслаждаться этой увлекательной игрой.